Дорогие участники сегодняшней видеоконференции, позвольте прежде всего поздравить вас всех с днем рождения нашего замечательного, незабвенного Владимира Петровича Ларионова. Дорогие друзья, Англия, которая по территории чуть больше нашего Булунского района и почти 1,3 раза меньше, чем наш Ольневский район, много столетий владела всем миром. Она владела почти всей банковской системой мира. Почему? Потому что их первый король, который был назван Великим Альфред, давал самое серьезное внимание образованию. И именно только образование обеспечило выход Англии на такой колоссальный уровень. Подобно им наш первый президент с самого начала 90-х годов во главу угла поставил как первейшую задачу область науки, образования, высшей школы. Мы все были очевидцами и участниками этих великих преобразований. Нами была принята декларация о государственном суверенитете. Нами была принята Конституция Республики Саха-Якутия. Был принят закон о статусе Якутской ССР, который, в общем-то, обеспечивал верховенство государственной власти на нашей территории. И отталкиваясь от этих важнейших документов, Михаил Ефимович проводил очень масштабную, глубоко продуманную государственную политику в области образования в высшей школе и науки. Были с 1997 года организовано 37 школ, гимназий, колледжей, авторских школ, где обучались одаренные дети. Был открыт Билибан специально для работников образования, где открывались личные счета для сельских учителей и учащихся. Был открыт фонд будущих поколений, фонд «Дети Азии», фонд содействия развитию науки, культуры и образования, фонд возрождения. Все они работали на улучшение образовательной деятельности в нашей Республике Саха-Якутия. А эти авторские школы, гимназии, лицеи и так далее, колледжи, они открывались, начиная от Чохурдаха, кончая Нерингри, Мирным, Великой полусов, а также Центральной Якутии. Я хорошо помню, как 25 лет тому назад началось движение «Шаг в будущее». Хорошо помню, как часто Владимир Петрович переходил к Михаилу Ефимовичу. Михаил Ефимович подал инициативу о продвижении этого проекта. Приезжал академик Российской академии наук Колесников Сергей Константинович. Много раз встречались, толковали, разговаривали на эту тему. И все же это движение у нас получилось очень хорошо. Из года в год многие наши одаренные дети участвуют на этих мероприятиях. Из года в год качество, мне кажется, участие в этих мероприятиях улучшается. Ну, что бы я хотел сказать. Владимир Петрович, как технарь, очень уделял большое внимание подготовке технических кадров. Я, как директор департамента, проезжал, объезжал все почти крупные города Российской Федерации, начиная от Владивостока, кончая Санкт-Петербургом.
Я хорошо помню, как мы с Владимиром Петровичем разговаривали в Хабаровске с ректором университета путей сообщения Виктором Григоренко, его первым заместителем Иваниловым Сергеем Александровичем. Мы очень хорошо ставили сам вопрос о подготовке специалистов железнодорожного транспорта. Я хорошо помню Новосибирск, где мы с Владимиром Петровичем встречались в тогдашнем еще в 90-х годах ректором Новосибирского университета Враговым Владимиром Николаевичем. Хорошо помню потом встречи с ректором этого же университета, членом-корреспондентом Российской академии наук Деканским Николаем Сергеевичем. Мне сегодня отрадно было слышать вот выступление Геннадия Алексеевича. Он, может, меня позабыл, но мы с ним много раз встречались и в Якутске, и в Новосибирске. Он тогда был молодым, таким очень мощным человеком, понимаете, спортсменом был. И в обществе Владимира Петровича мы с Геннадием Алексеевичем много раз говорили, встречались. Очень приятно. Дорогие друзья, я, конечно, много говорить не буду. Я человек преклонного возраста, давно отошел от реальной жизни, от повседневных забот, но тем не менее я слежу, кое-что читаю, кое в чем разбираюсь немножко, но тем не менее я думаю, что вот это движение, такое движение, которое мы поддерживаем молодежь, наших учащихся, вот будет продолжаться. И я поэтому сегодня желаю нашему родному лицею, чтобы вы гремели не только на всю республику, но и в масштабе России и международном. Вам всем благополучия, здоровья, везения. Спасибо. Матвей Васильевич, Сапожников говорит. Ой, вредно. Приятно, ради Бога, простите, что я не упоминал ваше имя, но у нас все впереди. А когда говорите по возрасту, помните, возраст определяется не тем, сколько прожил, а сколько осталось жить. Мы с вами еще молоды. Да, спасибо, дорогой. Я тоже благодарен, но тем не менее говорят, что к осени дождей много, с возрастом человек становится болтливей. Но мы должны себя контролировать, поэтому я очень быстро закончил свое выступление. Спасибо, дорогой.